Насколько мне известно, фильм был написан на основе одного из романов. Le film, c'est une adaptation faite dans des romans. Ouais. Какие есть схожие моменты? Почему именно этот роман был выбран? И Pourquoi vous avez choisi? какие моменты мы можем увидеть здесь? D'accord, j'ai compris. C'est une adaptation très lointaine du roman. Если говорить об адаптации, то она очень далека от оригинального романа. C'est un roman qui a déjà été adapté des tonnes de fois, c'est peut-être le roman le plus adapté de l'histoire du cinéma. И, возможно, этот роман, это как раз-таки роман, который был наибольшее количество раз адаптирован в кино, как раз-таки. Donc là, il y a 4 changements majeurs par rapport au roman. И относительно романа я привнес 4 основных изменения. Un, ça se passe de nos jours et pas dans l'Angleterre victorienne. Во-первых, это происходит в наши дни, все действие, а не в викторианской Англии. Donc en France, ça se passe dans un milieu plutôt modeste et pas dans un milieu bourgeois. Действие происходит не в буржуазном обществе, а в достаточно скромной семье. Ensuite, ça se passe avec des profs et pas avec des laborantins solitaires. Затем все действие происходит с преподавателями, а не с теми, кто работает в лаборатории. Et dernier plus important changement, c'est une femme et pas un homme. Le rôle. И последнее, но, наверное, самое важное изменение, это то, что все случается с женщиной, а не с мужчиной. Mais enfin bon, pour moi, c'est un film plutôt sur l'éducation en fait. Для меня это в большей степени фильм об образовании. Donc l'histoire, c'est l'histoire d'une prof qui est en échec depuis le début de sa carrière. Главное в этой истории – это история преподавателя, который потерпела неудачу с самого начала своей карьеры. Un échec total. Абсолютную неудачу. Donc si elle avait pu changer plus tôt, elle l'aurait déjà fait. И если бы она могла что-то изменить раньше, она бы уже это сделала к тому моменту, когда мы ее видим. Donc maintenant, c'est trop tard pour elle pour changer naturellement. И естественные изменения слишком поздно для того, чтобы они произошли. Donc la seule possibilité qui lui reste finalement pour changer, c'est un changement qui n'est pas naturel et qui donc par définition est fantastique puisqu'il n'est pas naturel. И единственная возможность для того, чтобы эти изменения все-таки произошли, это что-то сверхъестественное, что с ней случилось. C'est pour ça que Stevenson intervient, pour donner, si vous voulez, l'accident qui va permettre à cette femme de changer, accident sur lequel elle n'aurait plus pu changer, c'est trop tard. И здесь, как и в романе Стивенса, случается некое происшествие, которое привносит эти изменения, которые неестественного порядка и которые могут показать быстрые изменения. Сам роман нам показывает настоящую школу Франции, вот прям со всеми, вот прям реальную Donc, est-ce qu'on Францию. peut voir qu'on voit vraiment l'éducation et l'école de France comme ça existe aujourd'hui? C'est la réalité de France aujourd'hui? Attention, mon film n'est pas réaliste, comme vous l'avez vu. Я сделаю замечание, что мой фильм, он не является реалистичным, как может показаться. Mais c'est pas pour autant une manière de fuir la réalité, parce que je pense qu'au contraire, en n'étant pas réaliste, on peut traiter plus directement certaines choses de la réalité. И это не потому, что я хотела уйти от реальности, как раз-таки наоборот, рассказывая о некоторых вещах, возможно, с точки зрения нереальности происхождения событий, мы можем рассказать о чем-то существенном. Je te donne un exemple concret pour que ça paraisse pas trop prétentieux. Например, конкретный пример сейчас приведу. Donc, en France, et peut-être ici en Biélorussie par ici, une prof n'est jamais 100% seule. Во Франции и, возможно, в Беларуси преподаватель никогда на 100% не работает один. Elle a toujours un minimum de relais, les syndicats, les CPE, des collègues compatissants. И постоянно вокруг него профсоюзы, работников образования, коллеги. Donc voilà, la solitude de Madame Jekyll dans mon film, au début, elle n'est pas réaliste parce qu'elle est totale, elle est absolue, là. Elle n'a aucun relais. И то одиночество, в котором мы видим мадам Жекиль в начале фильма, оно нереалистично. Mais du même coup, ça permet d'être plus franc, d'être plus simple. Au lieu qu'elle soit un peu seule, mais un peu aidée, un peu en détresse, mais un peu... Les choses sont nettes, elle est en échec et seule, point. Но мне это помогло в некоторой степени сразу перейти к делу. Она не то, что немножко одинока, ей немножко кто-то помогает или сочувствует. Нет, я решил войти в абсолют, то есть она абсолютно одинока. Donc le refus du réalisme, c'est juste pour arriver à ne pas tout amollir, à avoir des vrais contrastes, des vraies oppositions simples, nettes, précises. И идея, которая возникла, уйти от реальности, она как раз-таки помогла мне не сглаживать углы, а прямо честно рассказать о том, что я хотела. Par exemple, pour prendre un dernier exemple, dans mon film, en une scène, la mauvaise prof devient bonne prof et le mauvais élève devient bon élève dans la scène du laboratoire, ensemble. И когда мы видим, например, еще пример из фильма, когда плохой учитель-неудачник становится хорошим учителем, и плохой ученик тут же в этом небольшом домике лаборатории становится хорошим учеником, интересующимся учеником. Bien sûr que dans la vie, ça prend jamais
ça ne prend pas jamais 3 minutes. C'est un processus qui est beaucoup plus long. Конечно, в жизни никогда это не займет 3 минуты, это гораздо более долгосрочный процесс. Mais c'est pareil, moi je voulais un truc qui soit un basculement, qui soit franc, net. Но я как раз-таки искал что-то, что будет переломным моментом, очень скоростным моментом, как J'avais молния. pas envie de filmer, disons, 6 ou 7 scènes de cours où Malik, peu à peu, arriverait à comprendre ce qui se passe, parce que ça aurait été mou, ça aurait été délayé. И я не хотела снимать 6 или 7 сцен подряд, в которых Малик, например, будет как-то развиваться и постепенно заинтересовываться. Мне хотелось показать все сразу. Voilà. Donc, je pourrais donner beaucoup d'exemples, mais je pense que vous avez compris. Le film n'est pas réaliste parce qu'il tente d'être plus carré, plus frontal que la réalité, mais du même coup, je pense aussi qu'il a un rapport à l'éducation actuelle qui du même coup est plus simple, plus carré. Voilà. C'est moins un peu de ci, un peu de ça, c'est moins de nuances, c'est plus des oppositions. И сам фильм, конечно, я не стремился создать его реалистичным, да, скорее наоборот, но это мне помогло в противовес поговорить о том, в частности, какая система образования во Франции, не вводить каких-то нюансов, быть максимально фронтальным, откровенным, честным. Par exemple, le pire élève dans mon film devient le meilleur élève. C'est basique, c'est l'opposition la plus simple. Например, самая простая оппозиция, противоположность, самый худший ученик становится самым лучшим учеником. La pire prof devient la meilleure prof. Худший преподаватель становится лучшим преподавателем. Voilà, des choses comme ça, c'est carré. И все очень просто. Какие у вас впечатления? Спасибо. Почему вам захотелось выступить адвокатом учителей вообще? Pourquoi Вы такой vous avez диджей, envie de devenir кинокритик, avocat модный des парень. professeurs parce que vous êtes От вас critique не de cinéma, ожидаешь, vous êtes что вы DJ, в vous школе êtes très à la mode, on le voit. Très à la Pourquoi vous mode, avez décidé de parler des professeurs? Mais parce que je trouve que c'est un sujet important, l'éducation. Мне кажется, что это очень важная тема, тема образования. Et qu'en général, en France, il y a beaucoup de films qui se passent en banlieue dans le milieu scolaire. И во Франции как раз сейчас снимается очень много фильмов о том, как происходит процесс образования в так называемых сложных кварталах пригорода. Mais dans ces films, en général, il n'y a pas de scène de cours. Но в этих фильмах очень редко снимаются сцены уроков, сцены в классе. Parce que les gens ont peur que ça fasse chier les spectateurs, que ça ennuie les spectateurs. Потому что режиссер боится, что зрителю это не понравится, что зрителю это будет неинтересно. Donc moi, je me suis dit, si on fait un film sur la transmission, il faut essayer de la filmer, tout simplement. И я решил, что если я хочу снимать фильм о том, как происходит передача знаний, например, в том числе, нужно снимать сцены в классе. Sinon, on fait un film sur un autre sujet. Hein. Потому что если не снимать то, как проходит урок, нужно снимать что-то другое, другой теме. Donc pour répondre simplement, je pense que l'éducation est à la fois un sujet très central, mais sous-traité, parce que les gens ont peur de filmer. Мне кажется, что тема образования, она очень важна, она является центральной темой, в принципе, творчества многих людей, но очень многие боятся говорить об этом честно. Depuis l'enfant sauvage de Truffaut, l'enfant sauvage de François Truffaut, il n'y avait plus vraiment eu de film qui tente vraiment de filmer ce que c'est que d'apprendre quelque chose à quelqu'un. И, наверное, со времен фильма «Дикое детство» Трюфо не было таких фильмов, которые бы на эту тему говорили так честно и откровенно, как хотелось бы. Вы знаете, очень трудно сравнивать Трюфо, Стивенсона и то, что мы увидели C'est difficile сегодня. de comparer Truffaut, Stevenson et ce que nous avons vu Это три aujourd'hui. совершенно разных истории. C'est trois histoires différentes. Ouais. И я бы хотел обратить внимание на то очень странное чувство, которое лично у меня Je voudrais возникло. parler de mes sentiments assez bizarres sûr. que j'ai eu après le film. Ouais. Потому что вот то, что мы сейчас слышим, что que это кино про Nous образование, entendons про maintenant, c'est просвещение, l'éducation, voilà, la transmission. фактически предстает парадом инвалидов, парадом больных On и a vu quand обиженных même людей. une sorte de parade d'invalides, de gens malades. Oui. Нет ни одного Tout à fait. персонажа с внутренней Il n'y гармонией, a все pas un seul ущербны. personnage, on va dire, avec l'harmonie et l'équilibre Tout à fait, intérieur. tout à fait. И C'est vrai. тем более странно Да. поверить, что просветление достигается путем Donc, появления c'est огненной difficile à убийцы. croire que la transmission et l'évolution, on peut l'atteindre grâce à une femme meurtrière, voilà, cette femme flamme. И потом, когда мальчик, который пострадал, Et le который garçon qui a souffert. ущерблен, начинает благодарить ту, которая на его глазах Il убивала remercie quand людей, même Voilà. celle Вы qui хотите tuait сказать, что это devant ses yeux. прогресс Est-ce que образования? c'est le progrès de l'éducation, ça, pour vous? Ben, en tout cas, si, en tout cas, bref, merci pour cette question parce qu'elle est assez Спасибо riche. за вопрос. Mais à la fin, en effet, comme il l'a dit, il lui rend hommage au lieu de se plaindre d'elle. В конце, да, вы правильно заметили, он воздает ей хвалу, ученик, вместо того, чтобы
пожаловаться Donc на c'est нее, на ее. donc c'est la preuve que ce qu'elle lui a transmis, à savoir le savoir, a été plus fort que ce qu'elle lui a abîmé, à savoir les cicatrices. И так происходит потому, что, возможно, он перенял от нее самое главное. Она ему научила получать знания и думать. А то, что внешне он там как-то пострадал... Она ведь могла его убить. Elle aurait pu le tuer. Oui, elle aurait pu le tuer. Это Mais- Да, она могла его убить. Mais oui, mais elle aurait pu le tuer, elle l'a brûlé, Она могла его убить, но она просто обожгла ему лицо. mais il ne se plaint pas, je répète, Но он не жалуется, да. il lui rend hommage. C'est donc que la transmission du savoir est plus importante que les cicatrices du feu. Он ее хвалит, потому что то знание, которое она ему передала, гораздо важнее, чем те шрамы, которые у него появились. Внешние, физические. И еще один момент. Et encore un petit moment. У Стивенсона доктор Джекил и мистер Хайд, простите, они меняются по желанию. Chez Stevenson, c'est volontaire le changement. Oui. Pas elle. Человек сам выбирает для Mais себя pas elle. La personne превращение в choisit чудовище. elle-même. Voilà, mais pas elle. Pas Ну elle. да, но не в фильме, не главная героиня фильма. Это я понял. И вот здесь Да, он принципиальный оккупирует. вопрос мой. То есть в данном Question. случае у Стивенсона это человек, который Стивенсон, сталкивается c'est- с ужасом личного выбора. Une personne qui Здесь, est devant un choix Oui. здесь героиня этого личного Le выбора personnage. лишена. Et l'héroïne ici, dans le film, elle n'a pas ce choix. То есть с ней все это происходит как бы вне зависимости C'est от ее воли. volontaire. Oui, Если tout à я fait. Il a raison. Да, вы И абсолютно это правы. слабая позиция. Donc, Et le elle est dans propre- sa faiblesse, on va dire. Tout à fait. Да, это слабая Et позиция. donc le propre des transformations qu'on ne choisit pas, des métamorphoses qu'on subit, Метаморфозы, которые мы не выбираем, которые мы вынуждены принять. donc le propre des métamorphoses qu'on subit, c'est qu'on ne sait pas jusqu'où elles peuvent nous conduire. И в этом как бы самая главная загадка, потому что неизвестно, куда это приведет, к чему это в итоге приведет, эти Вот метаморфозы. для меня в этом плане очень важен ее финальный монолог, когда вот она... C'est pour ça que son monologue final est très important. Tout à Мне fait. кажется, это то, ради чего делался весь фильм. C'est pour ça que tout le film a été créé en fait, peut-être pour ce monologue-là. Voilà, c'est pour moi le climax du film, bravo. Да, браво, вы поняли абсолютно мысль. Для меня это была вот самая кульминационная точка этого Pour moi, фильма. c'est la scène la plus importante. Для меня это самая важная сцена фильма. Et même au début, ça devait être juste un plan sur Isabelle Huppert de 10 minutes. Вначале я думала сделать просто план на 10 минут только Изабель Юпер, только ее монолога. Mais elle était très angoissée, Но она очень переживала, parce qu'au fond, ces scènes-là, elle ne comprend pas tout à fait le texte qu'elle dit, je pense, entre nous se dit. потому что, скажу вам по секрету, мне кажется, что она не совсем понимала до конца тот текст, который она должна была произнести. Et donc, je me suis dit, pour lui mettre un peu moins de pression sur les épaules, je vais filmer des contre-champs sur les élèves. И я подумала, что чтобы она не чувствовала такого прессинга на себе, чтобы ей было легче играть эту сцену, мы будем показывать учеников в некоторые Et моменты. c'est là que j'ai eu l'idée de faire tous ces gros plans de ces élèves, un par un, tous. И поэтому я снял крупные планы учеников один за одним. Et je pense que dans cette scène, évidemment sauf Malik, parce qu'il est à l'hôpital, je ne peux pas faire de gros plans, c'est une chaise vide. И в этой сцене единственный ученик, который отсутствует, это Малик. Он не может присутствовать, он в больнице. Et je pense que dans cette scène, qui n'est pas une scène de pédagogie où elle transmet quelque chose à ses élèves, И в этой сцене мы видим пустой стул, даже вместо ученика. И мне кажется, эта сцена важна тем, что она не пытается чему-то научить в этой сцене. contrairement aux autres scènes de cours, То есть в других сценах, когда мы видели, как она преподает, она пыталась передать какие-то знания. pour moi c'est plus une scène d'émotion, Для меня здесь это больше сцена, в которой эмоции. parce qu'il y a un effondrement total de l'héroïne à ce moment-là. Потому что это полное крушение героини. Et les élèves, au lieu de profiter de cet effondrement pour contre elle, ils sont bizarrement émus ou touchés. И ученики в этот момент, когда они видят эту сцену, они тоже, они растроганы. Peut-être parce qu'elle leur parle de ce qu'ils doivent ou pas à leur environnement. Потому что, возможно, она говорит им о том, что их окружает, да, о среде, в которой они находятся. Et leur environnement, c'est la banlieue qu'on a vu pendant tout le film, А их окружение – это пригороды, это не очень хорошие кварталы. qui est un environnement difficile. И там очень сложно жить. Et elle leur demande qu'est-ce que ça aurait changé pour eux, leur taille par exemple, s'ils avaient vécu dans un autre environnement. И она говорит им о том, что бы изменилось, да, если бы они были в другом окружении, или то, как они выглядят, какой у них рост, как бы это повлияло на то, если бы они были в другом месте. Il n'y a peut-être pas que la taille qui aurait pu changer, peut-être leur amour, leur vie privée, leur métier, tout. И, возможно, если бы они были в другой среде, у них бы все было по-другому. Не только физические параметры, например, рост, изменились бы их чувства, эмоции и любовь.
А обязательно было убивать рэпера? Est-ce que c'était obligatoire de tuer le rappeur? Ah oui. Da. Parce qu'à un moment, si vous voulez, il faut que ça se dérègle. On ne peut pas rester dans un film avec, en gros, une femme qui était mauvaise prof et qui est devenue bonne prof le jour, et qui la nuit fait de la lumière en banlieue en se promenant comme une petite fée, quoi. Да, потому что в какой-то момент должно было произойти несчастье. Нельзя сделать так, чтобы плохой учитель вдруг стал хорошим, и вечером он просто гулял, и ничего не происходило, ничего не совершалось. То есть должен быть какой-то перевес. Il fallait un moment que les deux parties, la nuit et le jour, se rejoignent. И в какой-то момент день и ночь должны были соединиться. Et ça pouvait être que sous la forme d'un dérèglement. И это могло произойти только в момент, когда происходит какое-то происшествие. Parce que c'est l'histoire classique qui vient moins de Stevenson même que de Goethe, l'apprenti sorcier. И это классическая история, мы находим ее у Стивенсона, и у Гёте. C'est les gens qui se transforment sans le vouloir, à la fin ils le payent. Люди, с которыми случаются какие-то метаморфозы, помимо их воли, они в итоге за это платят. Et ce qui les a sauvés finit par les détruire. И то, что их спасло, в итоге их разрушает. Et de toute façon, dans mon film, pour moi, il y avait une dimension d'inquiétude. Ça devait finir de manière un peu sombre, parce que je pense réellement que l'enseignement dans ces endroits-là est très difficile, peut-être même impossible. И я хотел, чтобы в фильме присутствовало ощущение беспокойства, потому что в той атмосфере, в той среде, в которой происходит образование, в этих кварталах, это очень сложно. ЮПР специально такая некрасивая? Вы ее очень жестко, очень Vous l'avez beaucoup enlaidi, Isabelle Huppert. Oui, tout à fait, On oui. voit beaucoup son âge, d'ailleurs, c'était extrait. Disons que je crois que c'est le premier film où on voit ça, Мне кажется, что это первый фильм, в котором мы ее такой видим. mais ça c'est des questions épineuses, Но это очень колкий вопрос. et elle n'apprécierait pas qu'on dise ça. И мне кажется, что если бы она была здесь, она бы не очень оценила. Voilà, mais moi je tourne en pellicule en 35 mm, Ну, я снимала на пленке 35 миллиметров, et il n'y a pas de retouche après. и не было никакой ретуши потом на пленке. Mais ça c'est privé, je dirais un peu. Но это только между нами. Ce qui est sûr en tout cas, c'est qu'on les dit vestimentairement. Но точно мы ее переодели для того, чтобы она выглядела гораздо попроще. On a essayé de la casser un peu son statut social. Мы попытались немножко ее социальный статус принизить. Je ne sais pas ici comment c'est considéré, parce que je ne connais pas la mode à Minsk, Я не знаю, какова мода в Минске, как она для вас была mais одета. en France, les habits qu'elle porte sont, on peut dire, un peu moches, Но во Франции та одежда, которую вы видели на ней, считается не очень красивой. un peu vieux jeu. Такой старомодной, скажем. Но она у вас выглядела как училка у нас. Да, il faisait prof. Enfin, vous savez, il y a tout le style de prof. Hein. Ну да, у учителей есть свой стиль, по которому можно их узнать. Elle, c'est plutôt la prof, on pourrait dire un peu ingrate. Hein. Но это такой не очень неблагодарный учитель, можем сказать, ее стиль. La prof un peu timide, qui porte des tenues très vagues, très floues, un peu informes. Такая скромная учительница, которая носит бесформенную одежду скорее. Mais c'est plus général que ça. Но это же общее. C'est parce que Huppert, d'habitude... Стратный образ. Pardon, c'est que Huppert, d'habitude, elle joue des personnages forts. Обычно Изабель Юппер, она играет очень сильных персонажей. Et moi, je vais lui faire jouer un personnage faible. А я заставила сыграть ее слабого персонажа. Et je pense que comme ça peut faire remonter des choses qu'on n'a pas vu chez elle. И мне кажется, что мы смогли увидеть что-то, что она до этого еще не показала зрителю. Travailler sur une timidité qu'elle a peu l'occasion de jouer, hein, ou d'être. Потому что ей пришлось работать с таким чувством, как скромность, как смущение, и она очень редко это играла до этого. Вы закладывали в фильм тему противостояния арабской и европейской цивилизации? Est-ce que vous avez pensé voilà, au sujet de l'antagonisme de la civilisation arabe et européenne pour ce film-là? Est-ce que c'était une de vos idées pour ce film? Pas plus arabe que noir, hein. Ну, арабской или даже, можем сказать, африканской тоже культуры. Dans la classe, les garçons sont tous des garçons de couleur. Потому что, вы видите, в классе все мальчики – это цветные мальчики, если мы так говорим. Et en fait, en France, je sais pas si c'est pareil, bon, ici je crois pas. Но во Франции, мне кажется, здесь не совсем эта проблема представлена. Il y a des vrais ghettos Есть настоящие гетто, où il y a que des gens de couleur. где вы видите только цветных людей. Et je trouve que c'est pas normal qu'il y ait des ghettos en France. И мне кажется, что это ненормально, что существует гетто во Et Франции. donc c'est comme beaucoup de choses dans le film, il y a une dimension politique, je crois.
И мне кажется, что в этом отношении есть определенный политический аспект. Voilà. Mais au lieu de faire un discours militant, un peu larmoyant, pour dire oh les pauvres profs, les pauvres enfants, les pauvres banlieusards, Но я не хотел, чтобы все превратилось в какое-то выступление за учителей, за бедных жителей пригородов, сложных кварталов, за бедных иммигрантов. je préfère que la dimension politique passe par des choses qui sont plutôt esthétiques, c'est-à-dire des choses qu'on recherche comme émotion chez les spectateurs en termes esthétiques. Я хотела бы, чтобы даже такой политический аспект прежде всего приобрел определенную эстетику. Я хотела все это показать в эстетике. Par exemple, faire rire le spectateur avec le proviseur. Например, возможно, вас заставил улыбнуться учитель, директор школы, тот образ директора школы. Voilà. Où à la base, ça repose sur une idée simple, qui est un truc politique, que je trouve qu'il y a trop de tendances managériales chez les proviseurs actuels. Почему этот образ тоже важен для фильма? Потому что мне кажется, что слишком много в директорах школ сегодня во Франции вот этого нюанса менеджмента, управления школой, а не педагогики. Mais au lieu d'en faire encore une fois un discours larmoyant, on en fait un truc drôle. Но я попыталась не делать этого какие-то защитные речи и как-то это все превозносить. Я попыталась это сделать забавным, даже комичным. C'est donc en gros comment traiter de choses politiques, mais sur un mode qui est esthétique. Voilà. Поэтому, да, здесь, конечно, есть определенные политические подтексты, но с эстетической точки зрения. Et esthétique, c'est pas pour faire un grand mot prétentieux, hein. Ну, эстетически я не хочу сказать, что я очень претенциозна, да, в этом Ça s'appelle juste une coupe de cheveux, Вы видели, какая у него стрижка у директора ou школы? bien une manière de s'habiller, Просто voilà, как он одевался, la manière d'utiliser des cravates, par exemple, как он выбирал галстуки des Белые кроссовки. и les baskets blancs. Voilà, parce que là, je préfère. А скажите, можно рассчитывать на то, что этот фильм во Франции увидят школьники французские? Et en France, les écoliers, ils vont voir ce film, par exemple. Les écoliers, non. Школьники нет. C'est un public que j'ai pas trop en France, moi. Школьники не совсем моя публика, не совсем моя Mon film a assez bien marché en France, mais j'ai pas un public jeune comme ça, entre 15 20 ans, personne dans la salle. Этот фильм был довольно успешным во Франции, он хорошо прошел в прокатах, но не среди молодежи. 15-20 лет это не мои зрители. Je regrette, hein. И мне очень жаль. Ils vont voir des films plus commerciaux, quoi. Они будут ходить больше на коммерческие фильмы. Ou bien ils regardent sur Internet, Или посмотрят в интернете, téléchargent. скачают. C'est illégal. Non, le public la réessai en France, il est plus âgé. Та публика, которая ходит на мои фильмы, конечно, она более возрастная, старше. Et surtout pas en banlieue. И это не те, кто живет в сложных кварталах. Еще у нас вопрос был, здесь обсуждался, как вот тоже Netflix и конфликты каннских фестивалей. Netflix, voilà, et le conflit du Festival de Cannes. Как вы к нему относитесь? Канны старомодные или Votre Netflix opinion, слишком? c'est le Festival de Cannes qui est démodé, on va dire. Vous savez, alors moi, je suis un peu réactionnaire, Можно сказать, что я реакционист, parce que je tourne des films en pellicule, 35 mm. потому что я люблю снимать фильмы на пленке 35 миллиметров. J'ai jamais vu de série de ma vie. Я не смотрел ни одного сериала. J'ai pas de lecteur DVD. У меня нет, например, DVD. J'ai jamais téléchargé un film de ma vie. Я никогда не скачивал ни одного фильма. телевизор есть? Je ne vois des... Non, pas la télé. Телевизора нет. Je vois des films qu'en salle. Я смотрю фильмы только в кинозалах. Et j'écoute de la musique que dans des 45 tours originaux que j'achète. И я покупаю специальные пластинки, чтобы слушать музыку. Donc je suis pas très bien placé parce que je suis trop vieillot. Поэтому, может быть, я немножко старомоден в этом. J'ai jamais vu un truc de Netflix de ma vie. И я никогда не сталкивался с Netflix. J'ai fait un film qui s'appelle La France, il y a longtemps, qui était passé à Minsk il y a une dizaine d'années, et qui est sur Netflix aux États-Unis. Et qui marche bien sur Netflix, paraît-il, mais enfin, j'y connais rien. Я снимал фильм, некоторое время назад я снял фильм «Франция», который имел большой успех, и я знаю, что он сейчас на Netflix и в США, его смотрят, он нравится. Я бы по поводу этого немножко вопрос поставить. А что было бы, если бы Netflix решил купить права на вашу картину в обход кинотеатрального проката? Votre film, voilà, en détournant le festival officiel. Oui, moi je suis attaché à la salle de cinéma. Я все-таки слишком еще привязан к кинозалам, Comme j'ai expliqué, hein. как я только что говорил. Mais en même temps, j'ai pas de discours ferme sur la question, parce que
c'est vrai que par le téléchargement illégal, par exemple en Russie, il y a beaucoup de gens qui ont vu Mods en Russie, qui sinon n'auraient jamais pu le voir. Но не могу сказать, что моя точка зрения, моя позиция непоколебима, потому что я знаю, что, например, благодаря нелегальному скачиванию в России очень многие люди посмотрели мой фильм, который называется «Моды», и меня узнали. Donc j'ai pas de discours juridique très carré à vous déployer sur la question du droit d'auteur et d'internet. Поэтому не буду тут говорить каких-то юридических речей о том, что было бы и как я считаю. Tant que je survis et que je peux faire des films, ça va. Для меня самое главное, чтобы я мог жить и творить, делать фильмы, и это самое главное. А можно спросить о публике? Вот. Question sur le public. Вы говорили, что ваша публика это не 15-20. Je dis votre public, c'est pas les 15-20 ans, ça on a compris. А кто ваш зритель? Я имею в виду не возраст, может быть, какие-то Qui votre более public? тонкие. Peut-être pas l'âge, mais comment vous pouvez caractériser votre public? C'est qui? C'est dur parce que par définition, on ne connaît pas son public parce qu'on n'est pas dans les salles où les films jouent. Hein. Mais moi, je pense que j'ai un public un peu âgé parce que je sais que je faisais des meilleurs scores l'après-midi que le soir à Paris. Et ça, c'est un signe net que c'est un public âgé, parce que le public âgé, il sort l'après-midi et le soir, il va se coucher. Очень сложно охарактеризовать свою аудиторию, потому что я не всегда присутствую в кинозалах, чтобы посмотреть, кто пришел на мой фильм. Но если посмотреть статистику, то на мои фильмы ходят в основном после обеда, а не вечером. То есть после обеда такое вот время, это когда люди, которые скорее в возрасте уже свободны и могут ходить в кинотеатры, а вечером они спят, поэтому... Фильм в русский прокат, я так понимаю, попал, да? Он дублирован на русский. Ce film, il va être en Russie, il va au Canada, mais il va être projeté en Russie. Oui, tout à fait. Ouais. Voilà, et le droit d'auteur, c'est la compagnie russe qui l'a. Ouais. Для вас это важно? Est-ce que c'est important pour vous? Ben oui, parce que moi, j'ai toujours beaucoup admiré le cinéma soviétique classique des années 30, 40, 50, 60. Для меня это очень важно, потому что я всегда восхищался советским кинематографом 30-х, 40-х, 50-х годов. Et je viens d'une famille très communiste. Моя семья – это семья коммунистов. Très très communiste. Et donc, j'ai toujours été intéressé par cette espèce de continent. Et c'est la première fois que je viens physiquement, en fait. И эта часть континента меня очень всегда привлекала. И впервые в жизни я физически, можно сказать, сейчас приблизился. Parce que par exemple, la France avait été montrée à Minsk, ou à la Semaine des Cahiers à Saint-Pétersbourg, à Moscou, la Semaine des Cahiers du cinéma. Потому что фильм Франция, например, он был показан в Минске, я знаю, он был в прокате и в России также, в кинотеатре. Voilà, Saint-Pétersbourg, Moscou. В Санкт-Петербурге тоже. Mais moi, j'étais pas. Et en plus, j'ai des amis proches, donc qui jouent dans le film d'ailleurs, qui jouent l'inspecteur, Pierre Léon. Ну, и к тому же у меня очень близкие друзья, которые играют в этом фильме. Например, тот, который играет инспектора, Пьер Леон. Et qui a vécu en Russie jusqu'à 18 ans, comme son frère. Он жил до 18 лет в России со своим братом. Son frère qui jouait dans Moz. Et ils m'ont beaucoup parlé de Minsk. Ils sont venus plusieurs fois. И они очень много мне говорили, например, о Минске, потому что они часто тут бывали. Et donc j'avais envie d'y aller à force qu'ils m'en parlent. И мне очень хотелось приехать, потому что мне так столько рассказывали. Ils m'avaient dit que j'avais des fans à Minsk. И мне сказали, что у меня есть фанаты в Минске. Des fans de la France surtout, de Moz. Ну и в частности фанаты фильма «Франция» и моды. Mais moi c'est vrai que vraiment j'aime beaucoup le cinéma soviétique. Quand je dis soviétique c'est très large, hein, c'est du temps de l'Union soviétique. Donc disons maintenant c'est plein de pays différents. Mais tout ce cinéma là, ça fait partie de mes continents de cinéma préférés. Ну, в целом я очень-очень люблю советское кино в широком смысле слова. И это тот кинематограф, который я лично для себя очень оцениваю. Mais pas spécialement les grands réalisateurs Démurge, très célèbres, qui étaient un peu comme ça des surartistes. Ну, и да, я даже не говорю о каких-то великих режиссерах, да, которые известны всем в советской эпохе. Voilà, pas Eisenstein. Даже не говорю об Эйзенштейне. Pas Tarkovsky, pas Sokurov. Non, des cinéastes plus qui sont moins dans la démesure de leur poésie proclamée. Мне очень нравятся также режиссеры, которые не так ярко высказываются, да, не так помпезно, возможно, снимают. Ils font moins, comment dire, du grand art asséné. Потому что они не то чтобы занимаются каким-то великим искусством, вот в тщеславном понимании этого. Disons typiquement Boris Barnett. Например, Борис Барнетт. C'est un de mes cinéastes préférés. Один из моих любимых режиссеров. Voilà. Mais il y en a plein d'autres. Hein. Ну, есть и много других, конечно. А вы снимаете фильмы так часто, как хотите?
Est-ce que vous arrivez à faire des films aussi souvent que vous le voulez? Non. Нет, не так часто, как хотелось бы. От чего это зависит? Et ça dépend de quoi? L'argent. Денег. А дорога ли Изабель Юпер? Est-ce qu'Isabelle Huppert, vous l'avez payé cher? Non, et je la remercie d'ailleurs, que ce soit pour ce film ou pour mon film précédent qui s'appelle Tip Top, elle a accepté de beaucoup baisser ses tarifs. Ну, кстати, нет, и я хотела бы здесь, даже сейчас при вас, сказать огромное спасибо, потому что для этого фильма, что для другого фильма, в котором я ее также снимал, «Тип-топ», она согласилась на очень-очень скромную цену. Почему? Pourquoi elle a accepté? Faut lui demander, hein. Ну, это можно у нее спросить. Parce qu'elle savait qu'elle pourrait jamais être aussi belle que dans mon film. Потому что, возможно, она знает, что в моих фильмах она будет самая красивая. Non, non, je plaisante. Mais je pense que pour une actrice, je le disais tout à l'heure, jouer un rôle très différent dans ce qu'on joue est toujours plus excitant. Мне кажется, просто для актрисы сыграть роль в противовес тому, что она до этого очень много играла, это тоже очень важно. Et puis elle avait vu pour le film précédent, Tip Top, И мы с ней уже работали в фильме «Тип-топ», qui avait eu un certain succès, disons plus de prestige peut-être que de public, mais dans beaucoup de pays, dans la presse, tout ça. Et elle est très sensible, disons d'une certaine manière, elle est très sensible à la culture, pas qu'au commerce. И она увидела, что фильм получился, и фильм получил достаточно престижные отзывы, оценки, да, и Изабель Юпер — это одна из тех актрис, которая интересуется этим аспектом кино для того, чтобы создавать искусство, а не только какими-то коммерческими моментами. Et même par exemple, la plupart des actrices, elles choisissent leur rôle par rapport au scénario. Elles lisent le scénario, elles regardent le personnage. И большинство актрис, они читают сценарий, смотрят персонаж, как он им подходит, не подходит. Huppert a choisi plutôt les réalisateurs en fait. А Юпер, она выбирает режиссера. Elle s'en fout un peu des scénarios. И какой сценарий, ей уже тогда не важно. Et même elle contacte elle-même des réalisateurs. Hein. А эту роль писали под нее? Или просто... Et ce rôle, il a été créé pour elle. Oui, tout à fait. Да, это роль под нее. Comme mon film précédent aussi. Так же, как и предыдущий фильм «Тип-топ», тоже под нее. C'est vraiment écrit pour elle. Vraiment. Все для нее. А вы верите кинокритикам? Est-ce que vous faites confiance aux critiques de cinéma? Un petit peu, oui. Немножко. Pas toutes les critiques. Не всем кинокритикам. En France, on a l'opposition entre les journaux de gauche et les journaux de droite. Во Франции у нас существует четкое разделение правых и левых журналов, газет. Les journaux de droite, ils aiment pas ce que je fais, mais ça je m'en fiche un peu. И пресса правых, она достаточно критично относится к тому, что я делаю, но мне все равно. Можно реплику из зала? Я хотел поблагодарить Сержа за чувство беспокойства и pour ce sentiment d'inquiétude et de gêne que j'ai eu en tant que spectateur. C'est le sentiment que le cinéma commercial n'a pas. Parce que le cinéma de commerce, on va dire, il essaie de bercer le spectateur. Et vous, vous essayez d'ouvrir la diversité de la vie. C'est vrai, j'espère. Я надеюсь, да. Спасибо. Merci à vous. Спасибо вам. Ездили вы на Каннский кинофестиваль? Est-ce que vous êtes allé au festival de Cannes? Oui, j'y suis déjà allé 4 fois. Я ездил 4 раза на Каннский фестиваль. Avec le film qui s'appelle L'Amitié. Представляю фильм, который назывался «Дружба». Это был мой первый Il y a фильм. 22 ans. 22 года назад. Avec Mods, mon deuxième film. Затем я там также был со своим фильмом «Моды». Avec La France. À la Caserne des réalisateurs. В 15-недельных режиссерах. Oui, et avec Tip Top aussi. И с фильмом «Тип-топ» тоже. Mais j'ai jamais été en compétition officielle. Но никогда мои фильмы не были отобраны для официальной конкурсной программы. А в этом году? И cette année? Ah ben non, je suis là. Нет, я же здесь. Non, j'ai pas fait un nouveau film encore. Hein. Но у меня же еще нет нового фильма, поэтому... Mais j'aimerais bien. Но хотелось бы. On verra. Посмотрим. Я надеюсь, что получится. J'ai un nouveau projet. У меня есть новый проект. Que je suis en train d'écrire un peu. Я сейчас в стадии написания. Même si je passais là trop de temps dans le monde entier à rencontrer des gens pour promouvoir un peu mon film. Я, конечно, сейчас много путешествую по разным странам, встречаюсь с людьми для того, чтобы рассказать о своем фильме. Mais je pense que dans le meilleur des cas, je le tournerai dans 2 ans. Но в лучшем случае я сниму еще один новый фильм вот за 2 года. О чем-нибудь он будет? Et ça parlera de quoi? Ce sera autour de Don Juan. О Дон Жуане. Фильм о Дон Жуане. Une comédie musicale.
что-то наподобие музыкальной комедии или даже мюзикла. А кто в роли Дон Жуана? Qui va jouer Don Juan? Je ne sais pas encore. Еще не знаю. C'est des secrets tant que c'est pas signé. Это секрет. Voilà. Et c'est qui ici qui s'occupe du festival de Minsk? Parce que j'avais été invité plusieurs fois, j'avais pas pu venir. Est-ce qu'il y a quelqu'un ici qui est lié au festival de Minsk? Меня много раз приглашали в Минск на кинофестиваль. Есть кто-нибудь из публики, кто... Non, parce que D'accord, je regrette d'avoir pas pu venir les fois où il m'avait invité. Я хотела бы сказать, что я очень сожалею, что мне не получилось приехать. Mais ça va venir pour la prochaine fois. On verra, j'espère, ouais, mais j'en avais entendu parler justement par Pierre Léon. C'est là qu'il était venu, je crois. Да, я очень надеюсь. Мне как раз таки Пьер Леон рассказывал о фестивале, он как раз таки на нем был. Поэтому я просто хотел тоже еще сказать, что поблагодарить вас за эту картину, потому что она представляет собой такую определенную ловушку для зрителей. Нас привлекают фантастическим сюжетом, участием большой звезды Изабель Юппер. А оказавшись в зале, мы действительно оказываемся один на один с нашей реальностью. И что особенно приятно, мы можем интерпретировать эту реальность и искать смысл совершенно свободно. Мне кажется, это такая очень комплексная картина, в которой, безусловно, есть определенный уровень, который волнует в первую очередь, может быть, Францию. Peut-être plus d'amplitude française. Но здесь есть вещи, которые очень важны вообще для, скажем так, для всего человечества. Donc oui, par rapport à ce qu'il a dit, je voudrais juste ajouter un point. Да, вот к тому, что вы сказали, хотел бы добавить. C'est que je n'ai évidemment pas imaginé faire un film fantastique comme un film américain de genre, je dirais. Я не задумывалась сделать фантастический фильм, как вот в американском духе. J'ai pas voulu m'inspirer de John Carpenter, ou de Wes Craven, ou de George Romero, etc. Я не хотела вдохновляться другими, да, работами, например, Жоржа Ромеро и так далее. Parce que moi je suis français et pas américain. Потому что я в первую очередь француз, а не американец. Et il existe une tradition, même si elle est mineure, du cinéma fantastique français. Существует определенная традиция, возможно, она не очень развита, но все-таки фантастического кино, именно французского кино. Avec des réalisateurs comme Georges Franju ou Jean-Claude Brissot. Например, Жорж Франжу и Жан-Клод Бриссо, они являются представителями этого направления. Où le fantastique concerne plus des passages d'un monde dans l'autre. Где фантастическое касается скорее вот этого перехода из одного мира в другой. Que de l'action en termes d'affrontement entre des bons et des méchants. Нежели чем действие, да, и столкновение мира добрых и мира злых. Voilà, donc la dimension d'action ou de suspense de mon film est quasi nulle. Il n'y en a pas. Если вы заметили, то в моем фильме практически отсутствует какое-то определенное действие. Mais j'ai cherché autre chose. Но мне хотелось показать что-то другое. Отлично, и просто дело в том, что французский кинематограф дает нам возможность самим в какой-то степени выбирать, в том числе и сюжет, сталкиваясь определенных тезисов, которые вот в этой картине propose des repères, mais nous on construit nous-mêmes le récit en quelque sorte. Je comprends. Можно ли так считать, что в какой-то степени эта картина тоже означает, что каждому свое кино? Un film qui veut dire à chacun son cinéma. Peut-être, oui, peut-être, oui. Да, возможно, возможно, да. И переходя уже на такой более простой, мне, например, кажется, что Изабель Юппер сыграла здесь очень прекрасно. Et lui, il pense qu'Isabelle Huppert, elle est quand même très belle dans ce film. J'espère bien. Да, я надеюсь. Et vous savez qu'elle lit tout ce qui paraît sur elle. Elle lit tout ce qui paraît sur И elle. вы знаете, она читает все, что они пишут. Même en russe, elle a quelqu'un qui Даже lui на traduit. русском. Она просит ей Alors, attention à ce que перевести, j'écris. поэтому очень аккуратно пишите. Что же, есть ли еще какие-то вопросы? Желания, комментарии? Желание, чтобы приезжали к нам на фестиваль Листопад. Venez chez nous, revenez, soyez le bienvenu chez nous, avec Isabelle Huppert.
Vous avez intérêt à... Mais c'est accueillir Isabelle Huppert, c'est un certain investissement. Он говорит, что, конечно, принять у себя Изабель Юппер – это огромный задел на будущее, если она приедет. Mais elle est venue avec moi dans différents festivals quand même pour le film. Она сопровождала меня на многих фестивалях для того, чтобы представлять фильмы. Et elle a fait vraiment tout ce qu'elle pouvait en termes de promotion en France, à l'étranger. И она очень много способствовала продвижению фильма, как и во Франции, так и за рубежом. Et donc là-dessus, je la remercie beaucoup parce que même si des fois on a eu des affrontements sur le tournage, И я все равно ей очень благодарен, даже если у нас были определенные споры во время съемок. elle peut des fois être un peu dure. Она достаточно сложный человек, может быть, иногда. Mais ensuite, elle va jusqu'au bout. Elle est hyper généreuse dans la manière de défendre un film. Но она Quand elle l'aime, quoi. очень щедро отдается фильму и своей работе. Когда она что-то делает, она это делает действительно великолепно. Même à faire, si tu veux, des émissions qui ne lui plaisent pas normalement, ou aller dans des endroits où elle se sent pas à l'aise, elle y va pour le film, quoi. Например, иногда приходится идти на передачах, на которые она не хочет, или что-то такое, что ей не совсем по душе, где она себя чувствует неловко, она все равно идет и делает, потому что она понимает, для чего это все создается. Et je pense que je vais retourner encore avec elle. И я думаю, что я вернусь и с ней. Кстати говоря, еще замечательно, что в Изабель Юппер здесь очень необычном роли выступает Роман Дюрис. Et Romain Duris, on ne peut parler de lui encore, son rôle est aussi inhabituel pour lui. Tout à fait. Parce que c'est pas ce qu'il a l'habitude de jouer. Tout à fait. Mais José Garcia aussi, celui qui joue le mari, dans le film c'est une star en France, celui qui joue le mari. Oui. Да, вы правы, Роман Дюрис это не характерная его роль, как раз таки он здесь в противоположности тому, что он играет, и Хосе Гарсия тоже, потому что во Франции он суперзвезда. Qui fait des films comiques, très excités, qui fait le фуфу. Он снимается в комедиях, он всегда очень много, у него движений, очень много реплик, жестов. Et là il joue un personnage très calme, très tendre. А здесь он играет персонажа спокойного, очень нежного. Un homme à la maison, quoi, voilà. Мужчина-домохозяина. Un homme au foyer, on dit, voilà. Et c'est vrai que ce soit Isabelle Huppert, Romain Duris, José Garcia, c'est des rôles qui sont très différents de ce qu'ils font d'habitude. Если мы объединим, да, всех этих трех актеров, Изабель Юппер, Роман Дюрис, Хосе Гарсия, они все сыграли роли, которые им до этого были не свойственны или не предлагались. Mais c'est pas pour faire le malin en disant regardez je suis plus original que les autres. Но это не для того, чтобы сказать, смотрите, какой я хитрый, я оригинальнее остальных. Voilà, c'est pas parce que je vais être plus original que les autres, c'est parce qu'on recherche des fois une vérité chez l'acteur qui est un peu inédite. Я просто искал ту правду в актерах, которая еще не открыта, которую они могут показать. Ou même un sens du ridicule, comme chez Duris, un certain grotesque qu'on ne voit jamais tenter sinon. Например, тот гротеск и вот та комичность, которую мы увидели у Романа Дюриса, которую до этого, возможно, никто не раскрывал. Parce que d'habitude, il joue dans des films, il joue toujours le beau gosse, le mec qui a du charme, du chien, de la tchatch. Потому что до этого в фильмах он играл всегда таких персонажей, которые обольстительные, обаятельные. Là, il est ridicule dans cette instance. Ну а здесь он в каком-то роде смешон. Oui, mais en même temps, il est sincère. Но он очень откровенен в этом. C'est-à-dire, il n'est pas cynique. Он не циничен. Il a un côté homme politique, parce qu'il a plein de théories fumeuses. Он немного похож на политика в этом фильме. Il a un côté homme politique parce qu'il a beaucoup de théories fumeuses, mais au moins il croit à ce qu'il dit. Но он очень верит в то, что он говорит. Même si c'est débile. Даже если это дебильно, что он говорит. Voilà. Вот так. Так она слушала разговор. Merci. Ну и с этого сегодняшнего дня картина выходит в прокат в Беларуси. Будет идти вот на площадке Falcon Club Boutique кино, поэтому если возможно, да, указать материалы, это будет здорово, потому что не победа, Пионер. Красота. Что же, коллеги, спасибо большое, что пришли. Я была рада познакомиться. Помогай. Приятно.
Виктория. Прекрасно.